Туркмены – народ, внесший достойный вклад в развитие мировой культуры. И это замечательная нация, которая смогла превратить в вечность созданные своим талантом, не поддающиеся воздействию природы и жизни, не меркнущие предметы не только в своем воображении, но и в реальности. Такие предметы наш народ назвал наследием. Произведения искусства, созданные талантом, стараниями туркменских девушек и женщин, никого не оставляют равнодушным. Тара является ткацким станком. Она широко используется в туркменском ткачестве. Вне зависимости от качества и разновидности сотканных на этом ткацком станке изделий, наши бабушки и прабабушки называли их гармызы, что в переводе означает «красный», «алый». Может быть, причиной этому послужила огромная любовь туркменских красавиц к красному цвету. Ткань кетены создается из тысячи тонких, как волос, нитей. Поэтому сотканная из таких тонких шелковых нитей кетены хлопчатобумажный домотканый материал аладжа называют изделиями, выполненными на тара, а ткачиха, которая ткет их, называется тарачи. Создание изделий на станке тара является самым сложным среди ручных ремесел наших бабушек и прабабушек. Их всегда тревожит вопрос, каким же получится изделие. Аладжа и краевые полоски выполняются посредством чередования узелков. Затем приступают к орнаментов. Из точек, подобных игольному ушку, создается узор из белых нитей. Чтобы узнать, на нужное ли место попадают узоры, их рассматривают с обратной стороны изделия с помощью увеличительного стекла. После көйнекче ткутся узоры ушузи, дүрлі чакмак, снова гушкөзи, дүрлі кыяк, бүтін булпак. После этого создается белая полоса. Повторяют узор дүрлі гыяк, затем ткут гелен бармак. Таким образом доходят до среднего узора платка. Он называется техбент. Любуясь удивительными национальными узорами и орнаментами, не замечаешь, как сам себе задаешь вопрос, какая женщина могла дать начало такому тонкому виду удивительного искусства.
Разноцветные узоры гульяйды и алем, вобравшие в себя всю красоту природы родного края, воспевают нашу любимую отчизну. Наши прабабушки и бабушки бережно и нежно относились к национальным халатам чабыт, курте, черпы и накидка дюпле гайнач, которые носили в своей молодости, в среднем возрасте и в старости. И если распутать эту тайну, то для нас откроется новый мир, новая судьба. И перед глазами возникает образ туркменской красавицы, наполненной чистыми помыслами, радостными чувствами и со своими переживаниями. Красота этих орнаментов и узоров не померкнет годами. Скоротечно проходит время, меняются эпохи, но искусство, навсегда затронувшее и проникшее в сердце народа, не меняется. Настоящее искусство живет в душе народа, вдохновляя дух прекрасной мелодией. В эпоху, когда изделия ручной работы прекрасны и красивы, как сбывшиеся мечты. Радужные краски, которые отбираются для текстильных изделий, созданных талантом туркменских женщин, пропитанных их любовью и нежностью, являются свидетельством радости, гордости и восхищения.